Драконово озеро. Змей Горыныч в сказках всегда нападал сверху. Неожиданно его полет в дыму и в пламени сопровождался свистом и грохотом, заглушал все в округе. Помните об этом. Исследователь Александр Черны говорит, что э, как не бывает дыма без огня, так не бывает и сказок без реалий. В 1111 году, 11 февраля, ровно за две недели до того, как э, здесь побывал э, Владимир Мономах, в этих местах, согласно Лаврентийской летописи, э, явился стол погненный от земли до неба и небеса прогремели и все видели метеорит в виде змея, дракона с огненным хвостом. Упал на землю и, как бывает часто такого, после такого падения, вскоре кратер, образовавшийся, заполнился водой и образовалось озеро метеоритного происхождения. Представьте себя, на месте половцев, получивших это знамение, через две недели после которого пали три города. Представляете? Донецкими специалистами и географами под руководством Калиниченко доказано, что этот метеорит упал именно здесь. Озеро Лиман, которое вы видите сейчас, еще не освободившееся от льда, 2 апреля 2011 года мы здесь на нем находимся. Озеро Лиман совершенно круглое, полтора-два километра в диаметре. И есть то самое драконовое озеро, как называли его в древности. По имени Лиман образовался впоследствии поселок. А сегодня станция Лиман или Красный Лиман.